Всем привет, вы на канале BitAuto, и мы очень рады, что вы смотрите это видео. Мы продолжаем снимать рубрику «Сколько стоит восстановление». На очереди битый Volkswagen Polo 2020 года выпуска. Сейчас мы посмотрим на повреждения автомобиля, потом мы посчитаем и придем к какой-то примерной сумме ремонта. Также посмотрим, сколько стоят детали, что есть у нас на складе. В общем, будет интересно. Давайте начинать. Машина пострадала по передней части, под замену крыло, капот, я думаю, бампер, потому что он порван, соответственно, здесь тоже решетки. По фарам нормально все, есть проблемы по подвеске, неровно стоит колесо, также дверью нужно будет заниматься, и также нужно будет потратить время на правое заднее крыло, фонарь просто купить новый, здесь килограмм шпаклевки исправит ситуацию. По остальной части машины все хорошо и целая безопасность, что, естественно, несомненный плюс для автомобиля. Немного расскажу про этот автомобиль. Он 2020 года, от одного владельца, и уже 50 тысяч километров пробега. Комплектация простая, ручка, кондей, кожаный мультируль, все стеклоподъемники, подогревы сидений и подогрев заднего стекла. На этом, в принципе, все, ничего интересного. Интерес здесь в другом, в спросе на эти автомобили. Он просто бешеный. Какой бы ни был Polo, их забирают как горячие пирожки. Разговор с клиентами очень простой и очень короткий. Он запускается, да, мы скоро приедем, или вот держите залог. Так произошло и с этим автомобилем, мы его продали меньше, чем за полдня. Эти автомобили любят за простоту, потому что они надежные, ты слишком много не уделяешь времени, в принципе, автомобилю, ты можешь сейчас сесть и доехать до Владивостока без проблем. Детали на него стоят недорого, их полно. Соответственно, плюсом для этого автомобиля, конкретно продажи, является, естественно, что не стрельнули подушки, и поэтому он так быстро и ушел. А в принципе, спрос у этих автомобилей, ну, просто бешеный. Если вы подбираете автомобиль на нашем сайте, внизу под объявлением есть удобный раздел с деталями именно для этой машины, где вы сразу же можете выбрать нужные вам запчасти. Переходим к деталям, которые есть у нас на этот автомобиль. Для примера я взял передний бампер и фонарь задний правый, так как он треснут. Что касается фонаря, он в идеальном состоянии, в состоянии новой детали. Все крепления живые, стекло даже не потерто. Соответственно, бампером нужно заниматься, так как он не в цвет, его в любом случае нужно будет красить, и после покраски он будет выглядеть, естественно, лучше. Что касается стоимости, фонарь стоит 4500 рублей, бампер 5. В итоге получается 9,5. Перейдем к подсчетам, которые получились у меня. Детали, которые есть у нас, стоят 9500 рублей, капот 5400 Тайвань, крыло 3300. Решетка радиатора 2, покраска 5 элементов, если брать 5000 рублей за один, стоит 25 тысяч рублей, итог 45-200 рублей. Плюсом сразу туда добавляем работу по ремонту заднего крыла, подвески, ремонт двери. Сложно посчитать стоимость, так как это будет зависеть от места, где вы будете делать. Ну и в конце подведем итог. Машина пострадала несерьезно, поэтому так быстро и ушла. Мы пришли к примерной сумме ремонта, поэтому напишите в комментариях, согласны вы с ней или нет. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч, это BitAuto.